чего живу и чего хочу. Поэтому на работе у меня не получается. Да потому что надоело все уже. Бесконечно уговаривать твою папу и убеждать его, что я что-то могу сделать. Спасибо, что я на этой должности. Спасибо, что умолял его меня не увольнять. Мне только это не нужно. Ну ладно, вещи пойду собирать. Марк, играешь до 10 часов? Хорошо. Договорились? Да. Ты и так сегодня очень много играешь. Как-то много. Так-то. Как пришел с гуляния, пообедал и сел. Одуреть можно.